так. У нас все как-то случайно получается, и получается, ну, очень хорошо. В общем, у нас горела дача. Забористая ключница делала. Такое веселье у нас было на дорогах Грузии, пока мы ехали в деревню. Вот так и вот так. Конечно, прибыль там поменьше, но есть. То есть вы... Ну так вот получилось, что у нас не хватило, как бы мы думали, жизнь-то длинная еще, мы успеем денег накопить на старость. Так. А здесь есть интернет? Да. То есть с интернетом все нормально. Здесь есть газ, здесь есть газ, интернет. Здесь асфальтная дорога, я подтверждаю, что мы Мы ехали. купили страховку, очень недорого. Ну, правда, нас прикрепили к местной поликлинике. Начнем, пожалуй, с ворот. Давайте. От ворот, вернее. Давайте начнем с самого начала, с того момента, как вы оказались в грузинской деревне. Ну как, нашли мы этот дом по объявлению. Так. Приехали сами, потом, значит, свозили сюда детей. Ага. Они посмотрели, одобрили. И все. Буквально. А в Грузии вы как очутились? А в Грузии уехали от мороза. А сами вы изначально? Из Перми. Пермь. То есть это прям такой суровый уральский край. Да, зимой до минус 30, 40, снега 2 метра, ну и все остальные прелести. А можно нескромный вопрос? Сколько стоило все это великолепие? Это великолепие стоило, как нам сейчас говорят местные, мы купили очень дорого. Угу. Вот, мы заплатили $29 тысяч. Так. Но люди, которые, посмотрев на наши, сказали, что где-то примерно 20 максимум это стоит. Как бы местные говорят 20. так. То есть вам казалось, что дешево, а оказалось, что оно еще дешевле Да. может быть. После батумских этих самых Цен на новостройки? Мы бросились на это, значит. Ну, во-первых, дом, хоть он и небольшой по грузинским меркам. А сколько в нем метров? Где-то 8. Тут у нас в планах будет патио, вот там вот доски лежат. Будет выход вот сюда. Площадка. Да. И выход туда, вот в зону барбекю. Прекрасно. И, значит, у меня, собственно, вопрос. Ну, я так понимаю, что вы серийный пенсионер, да? То есть, Да. А на что жить в глухой грузинской деревне? То есть хозяйство, я понимаю, что его же надо поднимать, но само-то не поднимется. Ну, сколько-то оставалось у нас от нашей квартиры, которую мы там продали, от того дома, что мы там продали. Угу. А здесь вот наша родная пенсия. Значит, если я раньше за свою пенсию, где-то, наверное, месяца 4-5, полгода тому назад я получал, переведя ее сюда, я получал $200, то последний раз 177. Так. Это вот за счет инфляции в Российской Федерации. Как выжить? А как выжить? Вот выживаем, работаем, дом сдаем. Тут сюда кто-то приезжает, снимает его, да? Да, у нас На букинге? на Airbnb. Ссылочку дадите, я под видео размещу, пусть будет. Угу. Так. Вот, и, значит, вот мы уже... Ну вот мы с вами познакомились как раз на том, что вы поставляете мне продукты. Да, значит, мы готовим. Значит, осталось Батуми, как мы его завоевали, как приехали. Как сказать, завоевали. Но, во всяком случае, поездка в Батуми... Вы развозите продукты, которые готовите здесь? Да, когда мы их развозим, значит, это чуть побольше, чем наша пенсия. Даже так. Во-первых, замечательный климат. Так. А дожди? Дожди, как-то под дожди так хорошо спится, а у нас такая была насыщенная жизнь, что мы практически у нас не было времени выспаться. А сейчас дождик, мы
отдыхаем, спим. Но вот по ощущениям, как бы, где пенсионеру комфортней? Ну, конечно, здесь. А вот я вижу, вам еще и сад, да, достался? Я так понимаю, что Да. вот эта часть. Вот сад. Я так понимаю, его растить не надо было, он уже был готовый, и это. Что у вас есть Ну, интересного? Он был готовый, но за ним никто не ухаживал 30 лет. Он весь зарос, он весь, значит, такой, как сказать, запустение, не в запустении, но вот видите что. То есть это надо все вот это вот, мох этот, весь это не должно быть такого. Но у нас... Ну, я смотрю, мандарины-то у вас все-таки есть. Ну, вот одно дерево. Так, ну вон у вас хурма, я вижу, королек. Да, у нас Так, лавровый лист. За лаврушкой мы в магазин не ходим. понятно. Вот. Ну, прекрасно Значит, же. То есть тут я думаю, что его немножко привести в Вот чувство, и это, значит, черешня, которая тоже уже вся ее надо подрезать, да, наверное, чтобы подгнила, она да. приходила Вот в это чувство. вот груша. Мгм. Там тоже груша, тут тоже груша, это тоже груша. То есть груши столько, что мы, вот стоит тачка, мы в эту тачку и соседям отвозим для прокорма скота, потому что нам просто Столько груш не надо. столько не переработать. Понятно. А так, вот этот дом, получается, сейчас у вас под хозяйственные нужды, да, а это основной жилой. Да, да. Ну, мы, значит, его вот сейчас кухню мы когда там все сделаем, Мгм. тогда мы, значит, практически туда только спать будем ходить. А когда люди приезжают, у нас там спальня сделана уже. Она пристройку я там сделал такую. Мгм. Ну, А дорого у вас арендовать дом? Сутки стоят на Airbnb $50. $50, это 130 лари. А спален? Что? Спален сколько здесь? Спален. Ну, 2 спальни и зал. 2 спальни То и зал. есть, получается, Так, такой агротуризм, да? да, в общем-то, и так. Ну, вот это вот единственное дерево, которое растет, но и то оно вот так вот растет. Оно не прямо растет, а вот так. Но У мне нас, кажется, вот на ваши потребности, наверное, мандаринов должно точно хватать с этого дерева. ну, в То общем-то, есть да. бизнес на них особо, наверное, в таком объеме не сделаешь, а чисто для себя. Чисто для себя мы его и используем. Ну, вот, например, гранат. Вот он весь вот такой вот. Вот они, все полопались. То есть он должен одним стеблем быть, а он вот как куст растет. Не как дерево, а как куст. Вот и получается, что и все так. Давайте мы определимся, где мы территориально. То есть регион, в котором мы находимся, это граница, я так понимаю, что Имеретии и Самигрелла, да, где-то вот, наверное, вот здесь, Да. прямо в районе Самтредии. До моря у нас отсюда где-то, наверное, часа полтора ехать. До Григолетти ехать 60 километров. Прогуляемся, Это покажете. час. Большой участок у вас? Участок большой, но я хотел вот здесь вот примечательное место показать. Давайте. Вот под этой липой Так. мы нынче собрали 15 белых грибов. А, прям не выходя с участка? Вот прям здесь. Вот здесь вот росло, вот на этом месте росло 11 штук. Ага. Вот так вот с семьей. И 4 штуки вот под этой липой там. Интересно. Кошка это у вас своя? Да, Досталась домом? да, это наследство. Это не кошка, это кот. А, даже кот? Да. Так, ну и вот вы стали счастливыми обладателями, значит, скольки гектаров? 50 соток здесь и 50 соток рядом. Ну, то есть это Это получается гектар. гектар, да. И что вы собираетесь с ним делать? О, планов громадье, только хватило бы времени до окончания нашей жизни, чтобы что-то тут сделать. Но перво-наперво дом уже как бы сдается. А вот скажите мне, я ну, вот именно с этим регионом Грузии, скажем так, не очень хорошо знаком. Было какое-то такое, что люди вас там не принимали как-то? Никогда. Как это вообще здесь, как эта акклиматизация здесь проходила? То есть вот вы, условно говоря, всю свою сознательную жизнь прожили в совершенно другой стране.
Тут вы приехали в Грузию. Во-первых, какие у вас были опасения? То есть боялись ли вы чего-то? Ну, нам говорили в России, что Так. куда вы едете, там русских ненавидят. Ну, Ни а по разу факту что произошло? не знаю, не было вообще никакого негатива, не было. Вот мы здесь в Батуми 7 месяцев сначала жили, Так. и уже полгода здесь. Мы тут, нас, по-моему, А уже языковой все знают. барьер есть Его вот так в нет, деревне? совершенно нет. То есть- Но я начала учить грузинский. Так. Вот, и в деревне у нас, нам повезло, у нас практически тут все наши ровесники, приблизительно, плюс-минус 5 Так. лет. Они все говорят по-русски. Многие мужчины, они служили в советской армии. Так. Вот, и они, само собой, говорят по-русски. Жены, может быть, чуть хуже. Ну, все говорят. Молодежь не говорит. Ну, мы тут мало еще кого знаем. А можете, это 3 главных отличия Перми от Самтредии, да, где мы сейчас находимся? Главное отличие – это климат. Значит, я не знаю, видно или не видно, там горы и там горы. Видно? Значит, второе отличие – это люди. Ну, то есть нас приняли здесь как родных. К нам относятся с пониманием и со всеми вытекающими последствиями. Ну и третье отличие – это здесь есть газ, а в Перми я топил печку. Даже Так. не одну, а 3. Сакартвелос Гаумарджос. Ну, добрый час. Добрый час. Ну, пей. За Сакартвело. Спасибо Грузии, что приняла нас как родных. Мы очень счастливы, что вы сюда приехали. Забористая ключница делала. Задокументирую для истории, что это грибница из тех самых грибов, которые были собраны на участке прямо здесь, не выходя из дома. Ну, в смысле, за территорией дома. Соседи у нас замечательно, ближайшие. У нас соседи с одной стороны, вот дом. Тариэль, он хореограф по образованию. Вот. Его жена Майя, она работает в операционной больнице. Так. Вот, медик. Вот. Ее отец Джамаль, ему 85 лет. Он прекрасно, он служил на Украине, в Карпатах, в Ужгороде, по-моему. Он очень хорошо говорит по-русски, по-моему, лучше их всех. Я говорю, как, сколько лет прошло, ему 85? И я говорю, вы с кем-то с русскими общались до нас? Нет, говорит, ни с кем не общался. Очень хорошо все говорят. Все нас, они вообще нам как родные. Ну, Я очень. понял. Так, ну и тут такой смокер, да, как Так, бы. слушай, не надо это. Сашке что уже сесть. Прекрасно. Да. А я, нет, я спокойно А так ты это... не будешь сидеть? Нет, я постою, все нормально. А то тут сыро. Ну вот, получается, вы приехали сюда, поселились. Давайте попробуем подрезюмировать. То есть, Давай. фактически, на пенсию жить полностью тут все-таки, наверное, не вариант. Ну, Саш, мы не- сказать, мы не... Нет, не натяжку, Мы не скромненько. пробовали, но скромно можно. Можно, Почему? можно, Потому что у грузин пенсия еще меньше. То есть грузинская пенсия, она на порядок получается меньше, чем Да, по-моему, ваша. 2 раза, по-моему, да? Почти в 2 раза меньше. Потом у И всех. они же живут. А как они живут? Ну, Ну, тут у всех коровы, Да. куры, свиньи. То есть они гуси. держат очень много скотины. Выращивают кукурузу, кормят ей. Скотину кормят. В чем прелесть здешнего климата? Коровы круглый год живут на зеленке. Да. Они их утром подоили, И выпустили. И они сами по И себе. они сами по себе Их до никто вечера не пасет. ходят. Вот они на нашей земле. И они вышли на трассу, как раз где мы их и встретили. Это был такой, да, я помню. Так, ну то есть... И Нет, Саш, свиньи также, и гуси также.
То есть вся скотина на подножном корме. То есть ее не надо кормить этими, как в России, комбикорма, там что-то еще. Не надо ничего. Выпустил его, и все, и они гуляют. А дом этот какого года постройки? Вот это я даже сказать не могу. Его реконструировали наши предшественники, но этим предшественникам, по правде сказать, руки оборвать от их реконструкции. Вот, Пришлось переделывать? Все после них. Ну, не все, но переделываю, и еще кучу надо переделывать. Вот. А это были кто? Это были местные жители или это были кто-то приезжие тоже? Это были приезжие из России тоже люди. Ну вот вопрос такой про финансовый характер. То есть вы получаете пенсию, да? То есть вам на эту пенсию реально было бы здесь выжить? Нет? То есть варианта, что... Вот, если Нет, может быть, мы просто не пробовали. Может быть, конечно, как-то поскромнее. Ну вот, например, то есть вы живете, допустим, здесь в холодный месяц, да? У вас газовое отопление. Сколько у вас бы вышло в холодный месяц коммуналка? Сейчас пока у нас тепло, наверное, да? То есть холодный месяц мы называем, наверное, январь. Мы в январе-то еще не жили. В январе еще не жили? Ну вот сейчас, допустим, топиться, сколько это стоит? 100? 140. 140 это что, отопление? Газ? Нет. Это электричество. Ну, где-то и 100 и газ, и 100 лари электричества также. 100. Это Да. получается дом 80 метров, плюс еще маленький домик там. Ну там, скорее всего, вы или там, да, живете? Да, там и там. То есть 200 лари, это уходит у вас коммуналка на отопление, вода. А вода у нас своя. Ну, она же просто этот насос от электричества. У нас скважина. Ну, а здесь труднее себя занимать, то есть труднее найти вот именно занятие, работу, чтобы снискать хлеб насущный? Ну, во-первых, если я, например, пойду на какую-то работу, то я не буду здесь ничего делать. Поэтому, значит, это как бы исключено, во-первых, а во-вторых, нам уже даже не 40 лет. Ну вот да, вот вопрос в этом, то есть вы как бы, нормально нагружаетесь, не перетруждаетесь ли? Нет, то есть я тут как бы, так скажем, поработал, все, устал, пошел, лег, отдохнул, потом иду дальше работать. То есть, значит, тут нет такой пахоты, которая там, то есть меня ж никто не гонит, то есть я могу 2 дня эту работу делать, а могу и на неделю ее растянуть. То есть вы фрилансер, можно так сказать, да? Да, можно так сказать. Понятно. Можно вот на вот это я переакцентирую внимание? Огромное количество всего. Да. Вот чем мы занимаемся. Это вот мы все сами. Я, собственно, да, хотел бы с некоторым количеством этого еще уехать домой. Да, пожалуйста, конечно. То есть вы фактически закатываете банки, готовите полуфабрикаты и везете их в Батуми. Да, пока в Батуми, но мы хотели бы уже переключиться на наш регион. Ну, как-то у нас не получается пока. Давайте просто расскажите просто, что вы делаете. Вот я попробовал, наверное, даже еще не половину того, что вы готовите. Что вы умеете? Мы умеем все. Вот что нам закажут, то мы и сделаем. Пельмени в основном вкусные, и пельмени, согласен, вареники с любыми начинками. Пельмени как просто говядина, говядина с курой, говядина со свининой, просто со свининой. В общем, начинка совершенно любая. Тут, правда, трудно найти мясо какое... к какому мы привыкли. Ну, вот, вроде бы приноровились. То есть вы переехали из Перми в Самтрейдию для того, чтобы работать? Ну, так вот получилось, что у нас не хватило, мы думали, жизнь-то длинная еще, мы успеем денег накопить на старость. Так. Вот, но она так быстро пролетела, а мы никогда не копили. А здесь есть интернет? Да. То есть с интернетом все нормально. Здесь есть газ, здесь есть газ, интернет. Здесь асфальтная дорога, я подтверждаю, что мы ехали не одной Колдобино немножко были на въезде, но в принципе ровная асфальтная дорога до самого этого. Да. То есть глухая грузинская деревня.
Ну, глухая, не глухая, но деревня, так скажем. Ну, Потому да, что до Сан-Треди, в Сан-Треди принципе, недалеко. Я еду на машине 15 минут, 10-15 минут. Вот та земля, она тоже наша. И Да. почему еще одна из причин, почему мы купили это все хозяйство, потому что этот дом у нас будет оформлен на сына, вот, потому что он уже сказал, что на пенсии будет тут жить. А его жена, она всегда мечтала о том, чтобы у нее был этот отель собственный. Вот там у нас будут построены эти Домики гостевые. домики, гостевые домики. Понял. Вот, мы, да, на наш век, наверное, мы уже, у нас руки не дойдут до той земли, это уже дети будут делать. Так. Вот, можно сказать так, И здесь еще спальня. То есть вот Да. это все получается, это все делал Сергей. да. Сергею сколько лет? Мы с 1 года, с 1 недели, мы близнецы, нам 67 лет, По 67 лет. Да. И вот Сергей за год отремонтировал дом. меньше. с Меньше, чем марта. за год. Ну, Я ему, правда, потрясен. помогал сын, пока не уехал в Германию. Так. Он получил визу талантов, и они сейчас живут в Берлине с семьей. Так, Ну вот он можно туда месяц. Сюда идем? Да, ну, хотелось бы просто весь дом сразу посмотреть. Ага. Месяц. Мы думали, у нас Антон, кроме музыки, ничего не умеет. Кроме как на гитаре бренчать, ничего не умеет. Оказалось, очень много Все скрытых вот талантов. это он да? делал. Все это не То есть как вот это штукатурил, вот покра- это да, всё. да. Вот единственное, что Сергей не любит, он не любит штукатурить. А штукатурил сын все. Я понял. Мебель нам тоже сделал наш сосед. Где-то тут у нас рядом живет. Все нам с хорошей скидкой. Ну, у него это как салон мебельный. Да, понял. Вот у нас не, мы сюда приехали, знаешь, с чем? Вот нам кто-то из клиентов подарил вот два пуфика. 2 пуфика. И все. Больше у нас не было ничего. Понятно. Все. Мэйжо. Что Понятно. ты пищишь, чудо гороховое? Так, это, я так понимаю, что прям супер древний дом. Да, это супер Это годов, наверное, 60-х, судя по краске. То есть Да. он достался... А тот дом, который сейчас основной, это, я так понимаю, что не старый, он не совсем старый. То есть он ему сколько? Ну, я не могу сказать, сколько ему лет, но его тоже как бы реставрировал вот старый хозяин. Вот. Тут у Здесь вас вот, стяжка залита, я вижу, да, уже? да, вот стяжка, стены сделаны, вот потолок. Я хотел сегодня потолок покрасить, но... Но тут приехали мы, простите, пожалуйста. Да нет, мне как бы Понятно. не горит. Ну, в принципе, руки нужны. Я так понимаю, уехать все-таки в деревню надо работать. Да, Да? да. Здесь вот была Скучать вот не так вот приходится? перегородка. Ага. Здесь вот была кухня, а здесь был деревянный сгнивший пол с дырами, со всеми, как говорится, этими самыми. Но вы даете ему новую жизнь, да, как я понимаю? Да, примерно так. Куда деваться? Ясно. Ну, пойдемте в новый тогда. Пойдем в новый. Ну, вот вы сейчас, допустим, живете условно в деревне, да? Вы не скучаете здесь? Мы вообще не скучаем. Не по бывшей жизни. Мне вообще, вот лично мне кажется, Да. что мы тут и жили всю жизнь. Да, все у нас вот, а вы не через город ехали? У нас же тут Сан-Треди. Нет, мы по краю объехали. Вот там у нас одни живут. Там Нет. настоящий хороший город, полноценный, Не- с кучей магазин на магазине, и банки, и больницы, и аптеки, и все. Хороший очень рынок. Нас уже на этом рынке все знают, мы только заходим, все нам машут, к себе зазывают. Ну, тоже все говорят, и на рынке все, если даже кто-то не говорит по-русски, он тут же зовет человека, который, говорит, что русули тут пришли, это русские, и это кто-то подойдет обязательно русскоговорящий, и Все объяснит. Тогда такой вопрос. Вот все Да. получается, вы позитивно. А зачем вы скучаете из прошлой жизни? Ни зачем. Ну, все-таки. Давайте подумаем. Нет, Мы вот недавно разговаривали, буквально 2 дня назад, с нашими лучшими друзьями. Они у нас свидетелями на свадьбе были. Знакомы они с Сережей, учились в технику вместе с Володей с 14 лет.
Вот. И всю жизнь мы дружим, у нас даже дети не знают, что мы не родные, они считают, что мы двоюродные. И вот они у нас, мы долго разговаривали, потом они говорят, так вы когда собираетесь, в конце концов, приехать? Приезжайте в гости хотя бы. Сережа так, не хочу. Обратно нет? В смысле никак? Не, обратно 100% мы не поедем, если только нас не выгонят отсюда. Да, кто вас выгонит? Что вы такого делаете, чтобы вас выгонять? Не, у нас очень хорошие люди, все соседи, и вообще грузин мы очень любим. Но все-таки, почему скучаете? Не почему, правда, не почему. Единственное, что скучаю по сестрам, у меня две родных сестры в Кирове. И внучки, у нас 3 внучки в Перми, дочка, вот по ним скучаем, но есть WhatsApp, по которому мы каждый день с кем-то общаемся, поэтому мы не чувствуем, что мы далеко. Мы их зовем еще, вот кроме внучек, никто здесь еще не был. Старшая внучка уже 4 раза была. Вот, младшие вот впервые приезжали почти на целый месяц летом. Вот, и... Единственное, что-то я в смысле съехала. Да нормально. Все, тогда... Не скучаем мы, не скучаем. Ну, тогда я желаю Мы, вам наоборот, максимального очень. процветания. Если можно, я ваш прайс-лист с едой тогда оставлю под видео, потому что меня много людей в конечно. Батуми смотрят. Замечательно. Все, огромное спасибо.